Радогремонт приветствует вас. Очень частый вопрос о том, как сделать так, чтобы напольное покрытие подошло к плитке и в то же время нам не делать стыковочный профиль на месте стыка. Да, вот как в нашем случае. На самом деле это можно сделать только по технологии в единственном случае, если напольное покрытие у вас уложено на пол колеевым способом к стяжке. Все остальные варианты, которые вам будут предлагать, приклеить только край, что-то еще, да, это все неправильно, это все с нарушением технологии. Поэтому вы должны осознавать риск, да, и принимать решения с открытыми глазами. Буду рад, если мой репортаж вам был полезен. Не забывайте подписываться, ставить лайки. Всего доброго, до свидания.